Знаешь, вкладывай в себя как можно больше. Денег, сил, времени. Становись лучше, сильнее, умнее, красивей. Делай это каждый день. Работай над собой на износ до 7-го пота. И тогда ты никому не позволишь вытирать о себя ноги, ибо ценность твоя будет очень высока. А то, что вложено, будет слишком жалко потерять.